В прошлом году однолетний саженец, видите, в этом году уже гроздь орехов, это латвийский сорт Ванага, крупноплодные, видите, никаких болезней. То есть посадив такое привитое растение, человек сразу, неважно там, молодой или старый, радуется в первый же год. То же самое растение, видите, другие, может орехи поменьше, скажем так, вот раз, два, три-четыре грозди. Сажая такие растения, ну как пишут в книжках, сажая лещину, подумайте, кто их будет обдирать, кто их будет кушать. То есть не сажайте где-то там за забором, потому что товар такой, что его никогда много не бывает. И дети, и соседи, и прохожие, скажем так, у нас вон целая аллея посажена, никогда их не хватает. Всегда их мало, мало и мало. То есть не то, что там плантации, скажем так, те, которые сажают плантации, скажем так, съедают гости, съедаем мы, ну, конечно, надо посадить много и очень много, тогда хватит всем. Конечно, такие привитые растения дороже, привитые на турецкую лещину, они дороже, так как, ну, скажем, назовем это неким эксклюзивом. В литературе очень много есть, скажем, таких заметок. Особенно хорошо вырастить штамбовые формы на турецкой лещине. Но жаль, что питомники такой продукции не производят. Вот если вычитать все эти, скажем так, особенно слова «но жаль», тогда можно заниматься такими эксклюзивами, что люди потянутся к нам. А еще вопросик, какая почва желать, какую почву любит лещина? Но орешник, если он корни собственные, конечно, богатая почва. Не любит он тяжелой глины, не любит песка. И он очень требовательный к влаге и к свету. То есть не любит он кислой почвы. Желательно, чтобы почва была нейтральная или легко щелочная. Значит, немножко там извести. Что касается турецкой лещины, как и для всех, посадочную яму, если метр ширины, чтобы корни искали питательные вещества, и 40-50 сантиметров глубины, и практически на всех почвах может расти. Конечно, любят и полив, любят и удобрения, то есть там за сезон 2-3 раза кормить комплексным удобрением, чтобы приросты были порядка, ну, 30-40 сантиметров, тогда мы видим, что растение хорошо развивается.